Привет, друзья, с вами Лера, и сегодня я покажу вам, как сделать вот такие вот милые магнитики на холодильник. Приступим. Вам понадобятся деревянные формы, клей ПВА, ножницы и ненужные диски. Нужен. Да почему они ничего не режут? Наточим. Упс. Будьте осторожны, потому что можно случайно прижать палец. А это очень больно. Вот какие кусочки должны получиться. Теперь примеряем стекляшки на нашу форму. Берем клей ПВА и смазываем стеклышки. Это неудобно. Ну, хорошо, берем листик и выливаем на него немного клея. Теперь берем каждую стекляшечку и промазываем форму под ней. Знаете, так тоже неудобно. Так, берем форму и наливаем клей прямо на нее. Да, так намного удобнее. Та-дам! Да, забыла сказать, нам еще нужны магниты. Когда все готово, кладем нашу фигурку под пресс на полчаса. Время смотреть, что у нас получилось. Удаляем излишки клея влажной тряпкой. Готово! Надеюсь, мой урок был вам полезен. Дерзайте! До новых встреч!